Приветствую! Давайте сегодня посмотрим на Ошидзен, что вам нужно знать на солнечное затмение, которое будет завтра, плюс новолуние. Посмотрим, что происходит, да? Какое ваше психологическое состояние сейчас, что вам нужно знать сейчас. Опа, я взяла и так перевернула мощно. Давайте уж пускай начнем. Значит, явно какие-то осознания. Сейчас вы можете чувствовать, что что-то штормит, да, какие-то непредвиденные обстоятельства, да, могли вас выбить из колея, но это очень такая кармическая вообще энергия, и она создана для того, чтобы выбивать нас из иллюзий и всего ненужного, что неправильно строилось, что неправильно было в нашей жизни, да, как выметает все плохое. Вот этого для этого и создано, да, приходит вот молния. Так, а сейчас вы чувствуете реально, что ничего, вот какой-то стабильности как будто нету, как будто вас куда-то несет, все меняется, но вы не знаете, что происходит. Но здесь есть какая-то энергия угрюмости, печальности, как будто каких-то вот рамок, да, как будто в прошлом было что-то хорошее, а вот сейчас не так. И сейчас это будет вот меняться, это состояние определенно. Вам здесь очень важно быть восприимчивым. Меньше думать. Здесь нужно отключить ум. Очень важно. И храбрость тут, да, на дне колоды возьмем. Значит, здесь очень важно быть в женской энергии, в принятии. Не думайте, просто чувствуйте, живите. И вот этот вот божественный поток будет идти, да, и очищать вас на уровнях всех. Вот это вот восприимчивость. Я только что делала тоже расклад на осеннее равноденствие. Там тоже вот была такая вот, да, восприимчивость. Было там послание, было. Здесь нужно вот слушать только свое сердце и свою интуицию. Потому что вот эти вот перемены, эти две карты, на которыми вы не властны, происходят глобальные перемены на всех уровнях. И это, конечно же, затрагивает всех людей. И, конечно же, мы можем чувствовать, что мы теряем опору, что мы не властны, что нас куда-то несет, мы не понимаем, что происходит. Очень важно стараться отключать голову, негатив, потому что мы, так как наши мысли творят и создают вектор, очень важно не думать негативно, а просто чувствовать. И имейте храбрость, да, и это для того, чтобы вы стали храбрыми, чтобы вы почувствовали свою силу, как бы трудно ни было, да. Будьте храбры стать тем цветком, каким вам предназначено быть. Давайте посмотрим, что еще, что будет раскрываться. Что будет раскрываться у вас? Опять же, это привязанность к прошлому. Вот этот вот квадрат, который вы вот смотрите в него, да, вот эти вот рамки с прошлого, вот вы, мне кажется, будете уже снимать его из головы, видите здесь. Вы прям погружены в прошлое. Почему? Как будто вы слишком медленно идете к тому, что вы хотите, и вы думаете, что в прошлом было лучше. Да, в прошлом было легче, радостнее, игривее. А сейчас нужно быть серьезным, да? Вам нужно отпустить себя от этого прошлого. Вот здесь еще завершенность, ну, да.
Вот это хочет завершиться, вот эта вот привязка к прошлому, оно хочет завершиться. Вы прямо застряли вот этих энергиях. Вы двигаетесь, но очень медленно. Отпускайте себя из вот этих вот рамок в свободу из этой клетки. Вам нужно вырваться из этой клетки каких-то прошлых убеждений, вер, то, во что верили вы, то, что верили ваши предки, потому что это завершается. И здесь невинность выходит, да, как будто обновиться хочет эта энергия, очиститься. Во-первых, это энергия обновления невинности, и также освобождение от самой вины, да. Вы можете понять, что вы невинны, что вы невиновны в том, что вы себя винили в прошлом. Но здесь, да, вам явно говорят, что нужно выходить из этих оков в бунтаря. Что хотите, делайте, лишь бы вырваться. Что хотите, делайте, лишь бы вырваться с вот этой энергией застоя и болота. Ну, здесь вот для этого и делается вот эти вот изменения и молнии, для того, чтобы вот стряхнуть вот этот вот взгляд в прошлое, как было. Постоянно только изменения. В застойной воде ничего не может быть хорошего. Ну, там, конечно, свои микроорганизмы, но все равно. Жизнь — это движение, постоянное движение. Хотим этого, не хотим. Если мы этому сопротивляемся, нас выдирает вот с корнем из того окружения, которое вам не должно, да, вот не нужно вам, не служит оно вам благом. Мир всегда заботится о вас. Это как установка, да? Мой мир заботится обо мне. Верьте в это, чтобы все, что бы ни делалось, все к лучшему всегда. Это, кстати, глобальные изменения тоже. Здесь для кого-то мне пришло от какого-то мужчины разорвать связь, оборвать. Здесь какой-то жесткий мужчина в вашей жизни, который прям, не знаю, то ли это в прошлом был мужчина, от которого вы все еще привязаны, завязаны, то ли нынешний мужчина, который был жестким, суровым, с какими-то своими рамками, которые вас садил в рамки, да, обуславливал вас как-то. Вот это нужно вырываться нужно из этого. Либо говорил вам, помыкал, указывал вам, либо как-то унижал вас, да. По чуть-чуть выходите из этого, по чуть-чуть выходите. Здесь вы почувствуете как глоток свежего воздуха. Вот как птица летит, вылетает с клетки. Вылетайте. Освобождайте себя. Такое прекрасное послание было. И опять же я мешаю. Видите, сколько раз вот это обуславливание промелькнуло здесь. Ну вот, на тузе радуги и закончим, да? Изобилие, процветание, шанс на ресурсность, на новый ресурсный этап. Благодарю вас за просмотр, подписывайтесь, ставьте пальчики вверх, если вам понравилось это видео, информация была полезной. Я с вами буду прощаться, до новых встреч!